Сейчас мы подъехали к сказочному водопаду Мервети. Он рядом с поселком Мервети находится. Это наши друзья. Уже слышно шум этого водопада. Сейчас я вам буду показывать дорогу водопада. Водитель АС, он проехал через такой мост железный, через реку. Мы этот мост тоже отдельно потом я покажу. И сейчас мы направляемся к Мерветскому сказочному водопаду. Дорога